Здравствуйте, вы смотрите выпуск новостей на телеканале Тува-24. С вами я, Мерген Аюн. Коротко о главном. В честь 80-летия добровольного вхождения ТНР в состав СССР в Туве состоялось торжественное открытие выставки скульпторов «Сказания о камне». Тювенский театр кукол открыл новый сезон премьеры и спектакля. В Туве многодетные и малообеспеченные семьи продолжают получать бесплатный уголь. Сколько семей в этом году получит соцпомощь? Кызыл-Абакан-Кызыл. В Туве появился новый маршрут. Вхождение Тувы в состав СССР стало важным историческим событием, которое открыло новые горизонты для республики. Благодаря этому процессу Тува получила доступ к различным ресурсам, экономическим возможностям и образовательным инициативам, что содействовало ее развитию в разных сферах. Сегодня в рамках научно-практической конференции ученые и общественные деятели отметили также, что воссоединение сохранило уникальную культуру тувинского народа. Подробности у Орлана Байду. 11 октября 1944 года на заседании Президиума Верховного Совета СССР Салчак Тока объявила желание Тувинской Народной Республики войти в состав СССР. В этот же день был издан указ о принятии Тувинской Народной Республики в состав страны, что положило начало новому этапу в жизни республики. Усилилось развитие промышленности, науки и образования, что значительно улучшило условия жизни населения. Эта дата стала символом важных преобразований и надежд для народа Тувы. В годы ТНР население Тувинской Народной Республики было чуть свыше 90 тысяч. До года ТНР очень развиты такие были болезни, как трахома, туберкулез, социальные болезни. Более 30% населения болело. И даже ряд ученых зарубежных, таких как Каратурс, говорил, что тувинцы на грани вымирания. С присоединением Тувы к СССР население региона увеличилось в несколько раз. На сегодняшний день превышает 300 тысяч человек. Также удалось значительно снизить уровень ряда социальных заболеваний. Современная Тува демонстрирует положительные результаты сотрудничества с федеральными структурами. Многочисленные нацпроекты и государственная поддержка реализуются на территории республики на благо ее жителей, что способствует улучшению качества жизни и развитию региона в целом. Для Тувы очень важно то, что мы все еще под правительством Российской Федерации получаем огромную поддержку. За последние годы очень развиваются все наши отрасли промышленности, сельского хозяйства. Даже исторически можно взять, что в одно время 11 школ никогда не строились. Это очень большое достижение, потому что национальные проекты, которые реализуются у нас в Туве, они дают толчок не только в определенной отрасли, они идут по всем отраслям. 80 лет для человеческой жизни, возможно, и много. А вот для исторической лепты это небольшой период. Как утверждают ученые в своих научных исследованиях, за эти годы в составе великой страны наша небольшая республика эффективно решала поставленные задачи и продолжает успешно развиваться. Орлана Байду, Буян Мангуша, Замат Отчур, телеканал Тува-24. Жители республики сегодня и завтра смогут принять активное участие в третьем международном форуме через библиотеку к развитию общества, посвященном 80-летию добровольного вхождения ТНР в состав России. Форум собрал более 55 докладчиков, представляющих различные уголки России, а также из некоторых зарубежных стран. О количестве участников и главных гостях мероприятия расскажет Инна Клоян. Отрадно, что библиотечный форум стал центральным событием юбилейных мероприятий республики. Библиотекарь из Манкундагинского района Алданай Сая рассказала, что приехала на форум с коллегами, чтобы обменяться опытом и обсудить новые тенденции в библиотечном деле. В таком большом форуме я впервые, и я ожидаю от форума повышения своей информационности и новые формы работы. Многие работники – это мои коллеги, знакомые с давних времен, и очень много молодых библиотекарей. Участники форума отмечают, что библиотеки являются хранителями историко-культурного наследия народа. Главными гостями мероприятия стали представители из разных городов, включая членов ассоциации, директоров книжных издательств из Москвы, Тюменской и Кировской областей. Все они привезли в качестве подарков книги для библиотек республики. Мы сюда приехали вообще в составе делегации. Предполагалось, что нас будет больше, но не все смогли приехать.
Ассоциация книгоиздателей России объединяет малые региональные издательства со всей страны. И такая вот возможность уникальная побывать на Тувинской земле, представить свои книги, посмотреть, чем богата Тувинская земля, в том числе и книжными традициями, обменяться опытом. Со сцены форума поприветствовали всех, кто работает во благо сохранения и развития истории и культуры, а также способствующих развитию библиотечного дела. В мероприятии участвуют специалисты из 5 стран и 23 регионов России, включая 55 докладчиков и более 500 слушателей. Участие из других регионов – это 55 докладчиков, которые 22 примут в онлайн-формате, остальные здесь в офлайн-формате будут делиться своим опытом работы. Кроме этого, в международном форуме участвуют 5 докладчиков из Беларуси, Киргизии, Казахстана. Каждым годом у нас география расширяется, принимают участие из Сибирского федерального округа, и Дальневосточного федерального округа, и Центрального федерального округа. Гостей, участников, которые принимают онлайн-формате, их очень много. С 2019 года Тува реализует национальный проект «Культура», модернизируя библиотеки. Благодаря федеральной поддержке созданы 16 библиотек нового поколения. Координацию осуществляет Российская государственная библиотека. Форум организован при поддержке регионального министерства культуры, Тувинской библиотечной ассоциации и Национальной библиотеки Тувы. Данный сегодняшний форум, библиотечный форум, отличается от тех, вот сейчас уже третий, тут из состава участников, значит, те, которые прибыли, 6 человек, значит, официальные наши гости, вот те, которые я назвал, да, из Москвы, из Питера, из Новосибирска, вот, и с каждым годом география, скажем, межрегиональных связей именно по направлению библиотек расширяется, поэтому очень хотел бы отдельно отметить. В этом году на форуме участники обсудят важные темы, связанные с ролью библиотек в образовании, историей развития библиотечного дела в регионе, актуальными проблемами формирования библиотечных фондов и многими другими вопросами. Третий международный форум «Через библиотеку к развитию общества» станет платформой для обмена опытом между представителями библиотек. Инна Клаян, Батыр Базан, Ангер Кужугет, телеканал Тува-24. Сегодня в Тувинском государственном театре кукол состоялась премьера спектакля «Сказочный мир муминов» по мотивам произведения Туви Янсен. Так коллектив торжественно открыл 12-й театральный сезон. Кукольный спектакль, который наполнен дружбой, добротой и приключениями, одна из первых увидела наш корреспондент Айра Асад. Сегодня открытие театрального сезона, ребята. Это всегда праздник, ведь впереди нас ждет множество увлекательных спектаклей. А пока у ведущей с маленькими зрителями идет интерактив, а до премьеры остались считанные минуты, за кулисами театра режиссер проводит небольшой ритуал. Актеры встают в круг, держатся за руки, а режиссер говорит нужные слова. И вот волшебство начинается. А если есть на свете мумий-тролль, и если есть свободные места, то совершенно точно здесь будет мумий-дом. Мумия-долина – прекрасное место, и неудивительно, что там постоянно случаются чудеса, а в ее густых лесах можно встретить необычных созданий. «Сказочный мир муминов» – кукольный спектакль, посвященный приключениям мумитроллей по мотивам произведения Туви Янсен. Сюжет построен на истории семьи мумитроллей. Муми-мама и муми-сын отправляются на поиски потерявшегося муми-папы. Привет! Ты чего? Я мумитроль, а это моя мама. Здравствуй! Героям по дороге предстоит преодолеть множество испытаний, но они встречают добрых и отзывчивых друзей. Маленький муми-сын познает, что такое доброта, дружба и забота друг о друге. В постановке используются штоковые куклы, которые словно оживают в волшебном лесу, создавая неповторимую атмосферу. Режиссером является Светлана Андар и художник Андрей Карасал. Совсем другая постановка, чем, во-первых, это здесь используются марионеточные куклы. Раньше в нашем репертуаре, есть марионетка, но попроще. А здесь уже такой сложный, с механизмами, ниток очень много. Театр кукол – это всегда волшебство, и поэтому волшебство это с помощью света, цветовых эффектов, да, вот. И в этом спектакле очень много используются разные приемы цветов.
Как сообщил художественный руководитель, до конца года ожидаются еще 3 премьеры. Причем одна из постановок будет посвящена 80-летию со дня добровольного вхождения Тувы в состав СССР. В один сезон выпускаем 5 спектаклей. И вот в течение 12 лет у нас приличное количество уже есть в репертуаре. Но иногда мы упаковываем несколько спектаклей, да, и обратно их восстанавливаем где-то спустя 3 года, 4 или 5. Дальше будет юбилейная постановка, посвященная к Тувинской Народной Республике, которая присоединение к СССР. А дальше уже классика – это Пушкин, Евгений Онегин и новогодняя наша постановка. В сегодняшнем премьерном спектакле участвует первый состав, а это 8 артистов. В этом спектакле я играю несколько ролей. Получается, это первое, где я играю малыша Мумий-тролль. Еще играю Товслу. Это тоже такие существа, которые, такие волшебные существа, которые если так посмотреть, они, довольно интересные. А третья роль это у меня Морра. Морра это дух горы, дух камня. Это очень, такое существо в женском роде, о семье. Что есть самая большая сила – это семья и любовь. Премьера собрала полный зал. Заливистый смех детей, а также другие эмоции стали лучшей наградой для артистов. Мне этот спектакль понравился. Всегда понравился. Там еще Мумий-тролль был. И там всякие их мама и папа. Мне понравился Мумий-тролль. Такой веселенький, смешной и какой-то шляпами спектакль был замечательный. Цветной и цветными фонариками. Сюжет хотелось бы закончить словами финско-шведской писательницы, художницы, иллюстратора и автора книг Туве Янсен. Звучит она следующим образом. «Выдуманный мир моих мумитроллей – это мир, по которому наверняка в глубине души тоскует каждый из нас». Айра Садбуянуюн и Ангар Кужигет, телеканал Тува-24. К другим темам. На сегодняшний день, по информации регионального министерства сельского хозяйства и продовольствия, план по кормозаготовительной кампании перевыполнен. По всей республике скошено свыше 210 тысяч гектаров и заготовлено порядка 236 тысяч тонн кормов. Все подробности расскажем в следующем материале. Как отмечает региональный Минсельхоз, благоприятные погодные условия, которые стояли в республике последний месяц, положительно повлияли на темпы кормозаготовительной кампании. На полях Тувы по сей день активно задействовано большое количество спецтехники и людей, что позволяет максимально эффективно использовать все имеющиеся ресурсы для подготовки к зиме. Количество привлеченных граждан в этом году на кормозаготовительные работы составило 2600 человек. Из техники было привлечено тракторов 866, более 500 грузовых машин, также пресс-подборщиков 267 единиц, косилок и граблей более 1000 единиц. По темпам кормозаготовки среди районов республики лидируют Барунхимчикский, Кызыльский и Тандынский, которые в совокупности собрали почти 70 тысяч тонн грубых кормов. В связи с концентрацией большей части поголовья скота именно в частных хозяйствах, наибольшая часть заготовленных кормов приходится на долю личных подсобных хозяйств, а именно 152 565 тонн, что составляет 67% от общего количества. В этом году у нас план заготовки грубых кормов составляет с учетом поголовья скота по республике 236 тысяч тонн. На сегодняшний день у нас план перевыполнен на 104%, но кормозаготовка еще идет. Средняя урожайность по республике составляет 11 центнеров с гектара. На контроле у Министерства сельского хозяйства и продовольствия республики находится несколько районов Тувы, где в связи с летней аномально жаркой погодой и редкими дождями урожай выдался скудным. Так, для предотвращения нехватки корма осуществляются закупки сена в соседних регионах, таких как Хакасия и Красноярский край. На всей территории Тувы кормозаготовительная кампания будет продолжена с учетом погодных условий до 20 октября. Мергена Юначин, Ожак, Мирана Иргит, телеканал Тува-24.
В 2024 году почти 2900 семей получат бесплатный уголь в рамках губернаторского проекта «Социальный уголь». Мера поддержки рассчитана на многодетные и малообеспеченные семьи республики. Отметим, что на соцподдержку финансирование выделяется из регионального бюджета. Сколько семей получили помощь в селе Эрбек, расскажет Инна Клоян. В Туве с началом отопительного сезона традиционно началась реализация губернаторского проекта «Социальный уголь», который находится под контролем главы республики Владислава Хавалыга. Ведь он был инициирован им для поддержки населения. Многодетная семья Белчиней уже 3-й год получает бесплатный уголь и рассказала, что это является для них большим подспорьем. Сегодня очень много действует различных программ по поддержке многодетных семей и, в частности, «Социальный уголь». Мы очень рады и благодарим за оказанную помощь в виде угля в преддверии зимы. Для нас это значительная экономия в нашем бюджете. Еще раз благодарим. Для участия в проекте «Социальный уголь» нужно обратиться в центры помощи семье и детям, которые составляют списки нуждающихся. После этого уголь поставляется Министерством топлива и энергетики Тувы, что поддерживает семьи в зимний период. Как отметила многодетная семья Мангуш, такая помощь значительно снижает финансовую нагрузку и помогает сэкономить семейный бюджет. Помощь я получаю уже 4-й год. Уголь у нас уже 4-й год хороший. Дома жарко, когда топим в день 2 раза, утром, вечером. А зимой так где-то в 4 раза. 2 тонны – это хорошо для начала. Спасибо большое, что помогают многодетным семьям в трудные моменты жизни. В этом году число семей в селе Эрбек, имеющих право на социальный уголь, уменьшилось. Это связано с тем, что у некоторых семей превышен прожиточный минимум, что говорит об увеличении их доходов. В прошлом году у нас 37 получателей было, а в этом году 32. В каждой семье по 2 тонны. Это получается 24 ван. Вчера уже доставили 16 семей, и сегодня также доставим 16 семей. Проект «Социальный уголь» был разработан с целью улучшения качества жизни семей с детьми, особенно тех, кто находится в трудной финансовой ситуации. Благодаря проекту семьи получают уголь на бесплатной основе, а сэкономленные средства они могут направить на другие необходимые нужды, такие как питание, одежда или образование детей. Инна Клоян, Батыр Базан, Азамат Ачур, телеканал Тува-24. В рамках рабочей поездки в Республику Алтай полномочный представитель президента Российской Федерации в Сибирском федеральном округе Анатолий Серышев принял участие в открытии первой международной научно-практической конференции «Горный Алтай. Прародина тюрков» к истории зарождения тюркской цивилизации. Тему продолжит наш корреспондент. Символично, что именно Республика Алтай с ее уникальной мощной энергетикой сегодня принимает видных ученых и экспертов. Здесь создана особая атмосфера для живого общения, отметил в своей приветственной речи полпред Анатолий Серышев. Сегодня на пульсирующем евразийском пространстве конструктивные силы стремятся развивать международное сотрудничество по всем направлениям. Большое значение придается развитию научно-образовательных, культурно-гуманитарных связей. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин неоднократно подчеркивал важность последовательного наращивания взаимодействия в этих сферах с нашими ключевыми партнерами, в том числе по интеграционным объединениям. Уверен, проведение конференции будет способствовать укреплению наших связей. В регионах Сибирского федерального округа проживают представители более 20 тюркских этносов, свыше 800 тысяч человек. На просторах Сибири находятся уникальные памятники тюркской культуры, сохранению и изучению которых уделяется большое внимание. Значимо, что вопросы истории, языка, культуры тюркских народов неизменно вызывают живой интерес не только среди ученых, но и в обществе в целом. России вырабатывали жизненные принципы добрососедства, сотрудничества и сотворчества ее многонационального и многоконфессионального народа. В полной мере это касается и сложившегося союза тюркских, славянских и иных народов, населяющих, в частности, территорию Сибири. Одной из высоких миссий конференции видится широкое распространение гуманистических, научных знаний о тюркской цивилизации и ее взаимодействии с другими культурами. Мир с
стремительно меняется, но в этом круговороте событий на фоне глобальных и региональных процессов как никогда важно знать и помнить о своих корнях и о том, что нас объединяет, особо подчеркнул Анатолий Серышев. В первой международной научно-практической конференции приняли участие более 70 ученых, историков, тюркологов и других специалистов. Одна из основных целей – это прежде всего обмен опытом. Сегодня на территории Республики Алтай в согласии и взаимном уважении проживают представители более 90 народов. Каждый народ бережно хранит и передает следующему поколению свои обычаи, традиции, культурные и духовные ценности. Алтай по праву считается колыбелью тюркской цивилизации, прародиной всех тюркских народов. Именно здесь зародилось первое в истории тюркское государство. И именно с нашей территории, с территории Горного Алтая, по всей Евразии распространялись тюркские языки, благодаря государственности и появлению письменности, которая известна в научном мире как руническая письменность. Добавим, что проведению мероприятия предшествовала большая научная работа, в том числе по изучению памятников тюркской материальной и духовной культуры. В ходе конференции пройдет серия научных дискуссий об истоках зарождения тюркской цивилизации, ее культуры и письменности. Первая международная научно-практическая конференция продлится до 10 октября. Айра Сат, Ангар Кужуга, телеканал Тува-24. Кызыльский городской суд вынес приговор по делу 47-летнего местного жителя, который пытался дать взятку полицейскому. Это произошло, когда он был остановлен за управление автомобилем в состоянии алкогольного опьянения. Мужчина предложил инспектору 100 тысяч рублей, чтобы избежать наказания, но полицейский отказался и сразу сообщил об этом в правоохранительные органы. Суд, рассматривая дело, учел все обстоятельства и назначил мужчине штраф в 500 тысяч рублей. С каждым годом образовательная система Тувы расширяет горизонты, а школьники активно идут в ногу со временем. Реализуются различные проекты, проводятся мастер-классы, тренинги и конкурсы. К примеру, сегодня в Кызыле проходит полуфинал всероссийского конкурса «Флагман на образование», который осуществляется в рамках федерального проекта «Социальные лифты для каждого», в рамках национального проекта образования и при поддержке Министерства просвещения России. О целях и задачах конкурса расскажет наш корреспондент. Данный конкурс проводится президентской платформой «Россия – страна возможностей» при поддержке правительства Российской Федерации. Главной его целью является создание условий для формирования кадрового резерва системы образования. С 2019 года конкурсы реализуются на всей территории страны, в том числе и в Туве. В этом году в этом конкурсе приняло участие более 800 участников. Столько было заявок. В нем могут принимать участие просто педагоги, студенты высших учебных заведений и, конечно, управленческие кадры. Значит, эти педагоги при заявке они проходили обучение, проходили тестирование. По итогам были выявлены компетенции, над которыми нужно поработать. По итогам отборочного этапа в полуфинал смогли выбиться свыше 20 преподавателей образовательных учреждений республики, которые до конца рабочей недели должны будут проходить различные задания и испытания. К примеру, сегодня конкурсантам предстояло написать эссе на 400 слов на попавшуюся тему за определенное количество времени, а также в течение 3 минут ответить на вопросы членов оценочной комиссии. В процессе прохождения данных этапов, конечно, много для себя открываешь, некоторые вопросы заново для себя понимаешь, осознаешь. Это огромный рост, во-первых, для каждого участника. И сегодня мы уже участвуем на очном этапе. По словам организаторов регионального этапа конкурса, полуфинальные соревнования прежде всего направлены на выявление профессиональных, личностных и лидерских качеств, а также навыков, которые позволяют повысить эффективность работы сотрудников сферы образования. Сильнейшие 3 конкурсанта в ноябре смогут отправиться уже на всероссийский этап, который пройдет в городе Москве и уже там отстаивать честь республики. Мергена Юн, Начин Ожа, Казамата Чур, телеканал Тува-24. В продолжение темы образования. Озеро Дусхуль стало местом притяжения для педагогов дополнительного образования со всех уголков Тувы. В рамках Дня учителя и 80-летия добровольного вхождения ТНР в состав Советского Союза здесь прошел слет учителей. С проводниками в мир знаний пообщался наш корреспондент. В живописных природных ландшафтах Тувы прошел 2-й педагогический турслет среди педагогов дополнительного образования. Мероприятие объединило более 140 участников из разных уголков региона, став платформой для обмена опытом, поднятия духа и развития командного взаимодействия. Видно, что участники тщательно готовились к мероприятию. Наш девиз –
Мы пираты хоть куда, нас удача ждет всегда. Педагогов ждала большая и обширная программа. Спортивные соревнования, творческие конкурсы. Им нужно было пройти этапы. Например, как безопасное колесо, город мастеров, сборка и разборка автомата, тир, стрельба из пневматического автомата и многие другие. Всего их было 13. Здесь собрались педагоги дополнительного образования со всех муниципальных образований и даже из отдаленных районов Тувы. Мы приехали из Туджинского Кажуда, Центра детского творчества Ülke-Udazны. В команде нас 7 человек. Приехали на такое увлекательное мероприятие. Поздравляю всех работников дополнительного образования с профессиональным праздником. Основной целью педагогического слета стало повышение уровня профессионализма и творчества среди педагогов дополнительного образования. Участники, принявшие участие в слете, отметили его позитивное влияние на свою профессиональную деятельность. Сегодня замечательный день. Сегодня праздник дополнительного образования. Наш институт, Тувинский институт развития образования, тоже относится к дополнительному образованию. И мы присоединились сегодня к этому празднику. Сегодня спартакиада. Несмотря на такую погоду снежную уже, почти зимнюю, мы не падаем духа, мы причастны к дополнительному образованию. И сегодня мы очень горды, что очень много такого сообщества, как педагогов дополнительного образования, дружная команда, которая победит в этих соревнованиях. Педагогический турслет стал ярким событием, позволяющим педагогам не только обновить свои знания, но и завести новые знакомства, проверить уровень физической подготовки и с пользой провести время. Это совершенно новый праздник для системы, которой уже более 100 лет. Вообще в Республике Тыва система дополнительного образования представлена 20 учреждениями дополнительного образования, где работает около 500 работников доп. Образования. Но это не значит, что дополнительное образование реализуется только в этих учреждениях. Оно также реализуется на базе школ, на базе детских садов, на базе учреждений среднего профессионального образования. Общее количество детей, которое охватывает наша большая система, около 85 тысяч детей. В самих же учреждениях дополнительного образования занимается 25 тысяч человек. Такое единение профессионалов в начале учебного года вдохновляет и дарит надежды на дальнейшее развитие системы дополнительного образования в регионе. Инна Клоян, Начин Оржак, Мирана Иргит, телеканал Тува-24, Тандынский район. Если ранее жителям Тувы, чтобы добраться до Абакана, приходилось обращаться к попутчикам или приобретать билеты на маршрут Кызыл-Красноярск, то с сегодняшнего дня региональный Миндортранс запустил новый прямой маршрут. Рейс будет регулярным и обещает обеспечить своим пассажирам максимальный комфорт. В какие дни недели будет осуществляться перевозка пассажиров и сколько стоит билет, знает Арлана Байду. Всего за 1400 рублей жители Тувы смогут каждый понедельник, среду и пятницу отправляться в Абакан, а каждый вторник, четверг и субботу возвращаться обратно. Региональный Миндортранс впервые запустил отдельный маршрут для пассажиров, что значительно увеличивает доступность поездок для всего населения республики. За последние много лет наших государственных перевозчиков, даже частные перевозчики, не было такого рейса, регулярного рейса Кызыл-Абакан-Кызыл. И, соответственно, здесь такое знаковое событие, что с 9 октября государственный перевозчик Тувавтотранс открывает данный межрегиональный рейс. Постепенно количество рейсов будет увеличено до ежедневных. Независимо от числа пассажиров, автобус гарантированно выезжает в 8:30 от остановки Мангулек, обеспечивая комфорт и безопасность путешествующих. Регулярные рейсы – это все делается в рамках законодательства. Это если начать, то утром это предрейсовый контроль, предрейсовый осмотр, это техническая часть, это медицинская часть, да? Также соблюдение всех правил дорожного движения, в том числе скоростного режима. Тем более сейчас у нас межсезонье, на перевальных участках идет снег, имеется снежный покров, гололедица, и, соответственно, это безопасность дорожного движения, безопасность для пассажиров.
Билеты уже доступны для покупки как в кассах Тува Автотранса, так и онлайн на сайте etraffic.ru. Орлана Байду, Буяно Юна, Замат Очур, телеканал Тува-24. Магазин Ахара представил свою новую коллекцию пуховиков и курток. В этом сезоне акцент на разнообразие цветов и стилей, от классических черных моделей до ярких. Широкая размерная линейка 42 до 64 позволит каждому найти идеальную вещь и утеплиться. Подробнее смотрите далее. В этом сезоне магазин верхней одежды Ахара сделал акцент на разнообразии цветов и стилей. От классических черных моделей до ярких. Широкая размерная линейка 42 до 64 позволит каждому найти идеальную вещь. Полюбить зиму с пуховиками Ахара станет проще. Длина макси сделает силуэт изящнее и стройнее. Трендовым дополнением станет пояс, который создаст красивый женственный силуэт. Актуальные модели с высоким воротником или капюшоном позволят сохранить тепло. Так почему же люди выбирают пуховики Ахара? Это не только широкая география, но и доступное качество по привлекательной цене. Ахара, торговый центр ЦУМ, 1-й этаж. Приходите. Куртки и пальто в ярких трендовых цветах помогут выделиться из толпы и выразить свою индивидуальность. Короткие пуховики подойдут для самых активных. Парки уже много лет не теряют своей популярности. Для удобства покупателей в магазине действует беспроцентная рассрочка. Магазин Ахара находится в ЦУМе на 1-м этаже. Мерген Оюн, Буян Мангуш, Самба Салчак, Ангар Кюжгет, телеканал Тува-24. Это были все новости к данному часу. Я с вами прощаюсь. Всего вам доброго. До свидания.